«Житя продолжите, браты» – этими словами известный запорожский музыкант как бы напомнил всем нам о том, что никогда не стоит опускать руки и сдаваться. Таким был и сам Андрей Лобода. Наш коллега, вокалист, общественный деятель и самое главное – бесконечно творческий человек, у которого было очень много друзей. Именно они дали прощальный концерт памяти Андрея. О чем пели и что говорили в следующем сюжете. я роблю вдих, трудом з колін підіймайся ноги на обличчі лише попіл вчорашньої перемоги. Для всіх нас він безперечно був більше, ніж музикант, і ми товаришували. І саме тому я знаю, що сьогодні він би не оцінив, якби ми дуже сумували тут всі. Тому от у нас програма, власне, буде тільки з веселих пісень. Ти не бойся промокнуть, танцює патерпьом. Можуть, це то, що ми в житті втьом. Чтобы смыть печали, чтобы смыть тревоги Мы так долго молчали в начале своей дороги в начале своей дороги Андрей Лобода и Юрий Юрченко пели в танцевальной группе Speedway. Молодые ребята грезили о творчестве и популярности, и все это пришло. всегда был боевым товарищем. Он за словом в карман не лез, был душа компании. Андрей Лобода родился 10 марта 1978 -го года, вырос в Запорожье. Еще в детстве увлекся музыкой, сам попросился в известную музыкальную студию «Юность» и стал сильным среди сильных, как говорит уже Владимир Артемьев. Так и началась музыкальная карьера длиною почти в 20 лет. Больше всего своих песен Андрей посвятил Запорожью и его жителям. Це це творче життя Андрія пройшло проходило через мої очі. Я все це бачив, все це дивився. Ну, багато разів, звісно, виступали на сценах, і мені разом виступали на сценах на одних на фестивалях. І мені завжди імпонував і дуже качав от у та енергетика, яку завжди випромінювала хорта. І навіть ще коли був спідвей, і власне сам Андрюша. І з ним завжди було комфортно виступати на одній сцені. Ця саме пісня, вона в ній весь слобода. От вона відображає його ставлення до життя. Вона мені близька. Та ще багато тем, багато пісень. І я думаю, що вони актуальні до сих пір зараз, і ще на багато років вперед їх будуть слухати і молоді, і друзі, і різні люди. Я сплять і бачать у сні ті дні, коли ло не людьми, я ми. В 2014 Андрей Лобода еще планирует выход нового альбома группы Хорта и уже начинает серьезно думать о сольной карьере. Наконец, 25 января этого года выходит свежее видео Все будет доброе», которое Андрей снял в Лондоне. Это была работа, явно обещающая сделать прорыв в творчестве запорожского музыканта. Богу, Сыну Духу, за больше мы в тот день, когда украинские каналы презентуют долгожданный клип, Андрей вернется в Запорожье после очередной химиотерапии в Киевской клинике. Последние месяцы в его жизни будут тяжелыми, но он успеет записать патриотичное обращение к президенту Украины и убедить друзей в том, что все действительно будет хорошо. 27 января, через два дня после выхода нового видео, Андрей Лободы не станет. На его похороны придут сотни людей, а через несколько недель друзья соберут концерт